Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вторая часть сура Аль-Байина. Итак, шестой ее аят. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية إن الذين متبع تянем два كفروا تянем два Мин ахли. Мин нун сукуном идет алиф с хамзой, правило исхар. Ахли китаби, китаби тянем два маттабя. Валь мушрикина, кина тянем два. Фи, кстати, фи часто, то есть всегда она стоит без точек. Без это яй, вот это яй, да, но она без точек. Это как бы исключение. Да, но тянем все равно здесь два. Фи, на, ри. На тоже тянем два. Маттабиан и маттабиан здесь. Джаханнама. Джаханнама. Халидина. Хо тянем два. Видите, алиф тоже показывает, что здесь нужно тянуть два. Лидина, дина тянем два. Маттабиан. Фи, ха. Фи, то есть кясра плюс яй будет маттабиан, фатха плюс алиф будет мат. Да, если здесь делаем паузу, будет фиха, будет маттабиан. Если же мы продолжаем, здесь соединяем, паузу не делаем, фиха уляйка, будет мат мунфасл. То есть так как у нас маттабиан, перед ней идет хамза, и будет у нас мат мунфасл. Уля, вы здесь видите, не тянем, не надо, потому что вау идет с вот таким вот сукуном небольшим. Ну, это как бы на сукун тоже, то есть, и здесь, соответственно, не надо тянуть, просто уля, здесь здесь алиф, фатха и потом хамза. Тянем 4-5, это мат муттасиль. Хум шарруль бария. Здесь тоже то же самое. Если останавливаемся, не читается тамарбута. Если же продолжаем, то тамарбута, буква Т, да, звук Т читается. Инна алладина аману ва амилу ссалихати улаика хум хайрул бария. Инна ладина маттабин аману. Тянем здесь тоже два. То есть фатха, и еще алиф тянем аману. Аману, ну тянем два. Ва амилу салихат. Ва амилу здесь не тянется, так как идет таждид, удвоение. Со тянем два. Тани маттаби. Хат, салихат тянем тоже два. Уляика, здесь то же самое. Не тянется, просто уляика, хотя здесь вау похоже на маттабиан, да, но это мы видим, что здесь сукун, не тянется. Лаика, мат муттасиль, да, то есть алиф идет и фатха, да, то есть и потом еще идет у нас хамза. Вот, тянем 4-5. Хум хайруль бария. Так. Здесь не читается, да, то есть просто выдыхаем. Бария. Так, переворачиваем. Джазаухум инда раббихим джаннату адн таджри мин тахтиха аль-анхару халидина фиха абада. رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. جزاؤهم тянем, здесь у нас мат муттасиль в одном слове, тянем 4-5, да, вот у нас идет фатха, потом алиф, потом идет хамза, соответственно получается мат муттасиль. Инда
Инда ихфа. То есть нун сукуном идет буква даль. Инда раббихим джаннату. Джаннату тянем два. Мат муттасил. Мат таби. Ад д калкала. То есть буква даль с сукуном образует правило калкал. Адн тоже у нас ихфа. Танвин ин. После идет буква Т. И вид подсказочка неровно стоят танвины. Таджири. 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 Да, это у нас калкала. Ри тянем, то есть яй, да, то есть без точек, но так как идет впереди и, все равно здесь говорится, что здесь яй. Нужно тянуть таджири, здесь маттабьян получается. Мин, это у нас правило ихфа, нун сукуном, после идет буква Т. Но сукун не пишется, читается мин тахти. Тахти халь анхар. Ха здесь не читается, потому что идет сукун. Аль анхару. Хару тянем два, маттабин. Халидин тоже два. Дина тоже два, маттабин. Фиха. Фи тянем два, маттабин. Ха абада. Ха тянем мат мунфасиль, тянем 4-5, так как идет хамда. Абада, если делаем паузу, бада, да, мат айват, то есть абада, да, то есть, а если же мы фиха абада раби, здесь не делаем паузу, то у нас получается правило, это у нас идгам биля гунна, да, то есть, и танвин ан идет буква р, да, то есть поэтому ан не читается, а р удваивается. Радьяллаху анхум, ан здесь у нас исхар, нун сукуном, после идет буква х. Вараду, раду маттабиан, анху, то есть здесь правило исхар, нун сукуном, после идет буква х. Читается ясно. Далика, видите, маленький алиф, то есть здесь тянем два. Вот. Лиман, нун сукуном, идет буква х, и здесь право изхар. Ясное чтение. Хашия раббах. Х просто выдыхается. Это была у нас сура Аль-Баййина. Вальхамдулиллахи Раббил Аламин.